И всем привет! И сегодня мы снова с вами, и сейчас мы снимаем рубрику вызов принят. До этого мы сняли рубрику, как же она называется, сюрприз. Сейчас мы снимаем, я уже сказала, вызов принят. А следующая рубрика будет эм, кто из нас и вот она, наша телеведущая Алина Так, представила меня Привет еще раз, мои дорогие ребятки Как Варя сказала, мы сегодня снимем три видео Одно мы уже сняли, сейчас снимаем второе И осталось еще третье Итак, сейчас у нас с вами вызов принят И первое задание ну, ж, эм... Я прочитаю Съесть ложку корицы Ложку корицы будет есть Варя. Нет, будем ее есть вместе. Нет, ложку корицы будет есть Варя. Нет, есть. Окей, а okay, соль будешь ты а есть. Я как-то снимала видео, я его уже выкладывала. а на меня попросила съесть ложку соли. Так, короче, чуть -чуть у меня, сдохну. короче, чуть не сдох. Да. Короче, подождите, я сейчас воду варил. Mm -hmm. вот так вот официально, подождите. Я, наверное, включу музыку, чтобы... Было веселее? Да, было веселее. Блин, я не знаю, что у меня за, за музыка какая-то фигня. И, короче, недавно мне надо было скачать игру. В вот итоге я удалила все с телефона. И фотографии, и музыку. Сейчас какая-то фигня. у меня. Так, две ложечки. Первая ложка, вторая ложка. Накладываю. Ну и начинаем. Так, вот она корица. Плешан. И Оля даже поехала. За окном дождь, а на курить не пойс. Расстёгшись от уж, толя дым, толя съём

все боится чего-то да, да, да. Дрожащими руками цифры набирает страсы Эти губы напрасные, а лоб говорит Она боится слез, слез, обращая пыль Она мечтает, взлететь на оборванных крыльях Все как в фильмах, он, она в главной роли Это один шанс, телефон, нами, что, она любит одна история Она боится слез, слез, обращая пыль Она мечтает, взлететь на оборванных крыльях Все как в фильмах, он, она, в главной роли. Не надо было так сделать Это один шанс, она одна история

В моем случае не повторяй. Варя сказала, что не повторять дома. Да ну я нормально сделала. А сразу... я сразу всю ложку съела. Потом увидишь. Следующий вызов. Я прож... съела. Да. Потом увидишь. А вот у нас есть яблоко, и нам надо будет его съесть. Ну, мы его разделим на пополам. Мне до сих пор плохо. А ты вот когда соль съешь, то ложку сразу, как я ела, все потом целый день. На шашлыки я, походу, не дойду. Да, сегодня праздник. Мои траски. родители в гаражах делают шашлыки. В гаражах?

А Алина как раз э, э, хотела сесть. И она э, моя сестры два с половиной года. И она сейчас вскочила э, с кровати, побежала туда и говорит нам громко. ку ку Алина пересталась. Варя что-то Я Даша просто положила. Пускай она спит. Варя будет есть одна соль. Варя. Нет. Ты знаешь, как я брала соль? Алина. Я... Вот, вот, сейчас попробуешь мое ощущение. Я не буду высоко есть. Варя! Я буду есть чайную ложку без горочки. Да, все, прям в сразу засунуть. Нет. Да. Нет. Да, надо только вызвать, чтобы сразу засунуть, Варя. Варя засовывай. Смотри, тоже это Нет, Варя засовывай. У тебя первое ощущение будет нормально, если ты чай засунь. Ложку вытаскивай. А вот. Как ощущение я была. А я брала ложку с горкой. Еще потом я пила, запивала, никуда не плевала. Все, мне целый день тошнило. Вот, пожалуйста. Ладно, я пока буду делать следующий вызов. Я не жестоко, я сразу говорю. Мне надо нарисовать друга с закрытыми глазами. Я буду рисовать Валю. Нет, подожди, я тоже буду. Тебе нормально? Я. Раз. два. Три. Ой, что-то не так начала рисовать. Все. Варя нарисовала тебе. Это Варя. Я не нарисую. Все. Все. Что-то не нарисовала. Вот. Варя, посмотри, что я нарисовала. И следующий вызов мне. Ну ладно, только чтобы эти варьи, надо будет съесть чипсы. Ну, в смысле, у нас не было лимона, и поэтому мы взяли чипсы. Да. Такие там сидите, что это на всякую фигню, у нее есть деньги, а на лимон нету, да? Нет, mm. просто дома у меня лежала пачка чипсов, а про лимон мы совсем забыли. Mm. Mm. Кстати, сегодня Пасха, смотри, какой у вас варьи есть прикольный. Мы с варьей выпекли давай? Да. Короче, я обожралась. Ну, ну, ладно. Что идет? Сейчас опять такая. Да, шаля. Сейчас такая опять. Ку-ку. Она -ку. укрылась полотенцем. все. Я надеюсь, всем понравилось наше видео. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на ее канал. И всем пока! Дальше скажи пока!